Миролисимус Хорошковский возвращается. Напомаженный и загорелый. Это напомаженная истота с маникюром, педикюром и с бриолином на волосях. Пан Хорошковский прямо с салону красоты. Что касается моей внешности, я живу так, как я живу, да, работаю достаточно много. А в этом смысле, если я нахожу время для себя, ну окей, то есть я его нахожу. Он целых два года в Монако и в Лондоне вспоминал, какой же он прожиточный минимум украинца. Валерий Иванович, сколько не хватает? Какая сегодня минимальная пенсия и прожиточный минимум? На да подожди, я первый вице-премьер, он же должен все знать. После повышения а, да, пенсии минимальная пенсия триста рублей. А второй вопрос. платья? Пожиточный минимум. Пожиточный минимум на уровне Неужели вспомнил? Как только Валерий Иванович всплыл в информационном пространстве, секретные материалы пытаются договориться про интервью с Хорошковским. Мы на прошлой неделе звонили в пресс-службу, тоже сильной Украины. Uh -huh. Нам сказ сказали, что Валерий Иванович сможет вот на этой неделе. Вот. И мы бы хотели записать ну, с ним встречу. Я сомневаюсь, что Да, думаете? Uh -huh. Ну, хорошо ну, так. мне саматку, чтобы я что... Да, Вперед. ну тогда мы будем искать Валерия Ивановича так. Искать Валерия Ивановича несложно. О роскошном поместье генерала в конче заспе наслышаны все соседи. Вот если вам надо Хорошковский, вы поднимаетесь туда выше, туда к концу забора. Дальше. Ну, Хорошковский, да. Дальше, да. Подобраться к забору Хорошковского нелегко. Высокий забор генерала даже в лесу охраняют новые камеры наблюдения. Эти Хорошковские такие, как что Колючая проволока. И даже датчики движения. На встречу журналистам сразу выскакивает бдительная охрана. Ой, смотрите, Думаем, дом. Вот, Валерий Иванович. А? Бери, хоть и Все. Это сегодня, когда Хорошковский никто. Охрана добрая и внимательная. А вот что было с нашей съемочной группой, когда Валерий Иванович, душа в душу с Януковичем, держал в страхе целую страну. Вот такие проблемы. Лето 2012 года. Возле дома Хорошковского дежурит автомобиль спецподразделения Кобры. Далее автомобиль сопровождает кортеж Хорошковского на работу. Заметив съемку, нашу съемочную группу преследуют автомобиль СБУ. Я думаю, не надо. Я в зеркало их снимаю. через зеркало снимает, а камеру. Мне кажется, убрать. Что они заберут на это СБУшники. А спереди подрезает спецподразделение ГАИ. Выходи, Миша, сразу. Все, перестань снимать. Боря, зовут Миша. В течение пяти минут у журналистов забирают камеру и удаляют видео. Во-первых, ваши документы. Во-вторых, ну, вы как раз нас прессингуете. старший инспектор спецзагона, капитан Кукольчук. Показывайте, что вы снимаете. Я сейчас вызову сюда службу и поверьте мне, и у вас, и у вашего телеканала будут проблемы. Вы этого хотите? Сегодня загорелый Хорошковский убеждает, он не был частью режима Януковича. Вы створили режим сказать, Януковича, просто, просто Вы расколивали Украину. И вы, вы не в крови, я коллекция. И даже стал жертвой. Зная оперативную обстановку вокруг меня, меня и вокруг моей семьи, я принял решение, что так будет лучше, и соответственно какое-то время вынужден был жить за границей. Как живет жертва режима, увидим прямо сейчас. Бриолиновая усадьба, на всякий случай, имеет два выхода. Деревья надежно закрывают загородные виллы жертвы. Заглянуть за высокий забор нам помогает автомайдан. Просто сейчас попробуем рассекретить наиболее гламурного украинского политика. О, кто-то едет. А это он не и снова кортеж, но уже без кобры. Валерий Иванович сегодня реформатор. Давайте в этих сложных условиях думать о людях. Дамы и господа, о людях Хорошковский думает здесь. В частной церкви, на приватном озере думает о людях. В личной двухэтажной бане. Для мыслей о людях у Хорошковского на выбор целый комплекс домов. И, наконец, самое секретное. Дворец жертвы режима Януковича Валерия Хорошковского. Давайте в этих сложных условиях думать о людях. В это самое время Валерий Иванович в эфире говорит и не краснеет о реформах для любимого народа. Почему это правительство не реформирует экономику? И дело здесь не в войне. На мой взгляд, в любом случае, даже во время такого сложного периода, есть возможность давать 80% страны и населения перспективу на будущее. Валерий Хорошковский – это, как, скажем так, тортюх, слуга двух господ. Он всегда служил своему нынешнему боссу и, во вторую очередь, своему боссу, который находится в России. Политолог Тарас Березовец удивлен, как быстро Хорошковский забыл о дружбе с Януковичем. Хорошковский всегда старался быть нужным любым людям, с которыми он работал. Я в бизнесе и в политике Знахожусь с 96-го года. Поверьте мне, я знаю богатем и дуже-дуже добрый. Лихие 90-е свели Валерия Ивановича с олигархом Дмитрием Фирташем и Сергеем Левочкиным. Олигархический клан, где было несколько партнеров, ключевыми из которых были Сергей Левочкин и Дмитрий Фирташ. Человек, которого называют менеджером Семена Могилевича, известного представителя российской мафии в Украине. Если чувствует, что есть куда, есть интерес, деньги придут. По большой дружбе с Сергеем Левочкиным Хорошковский сначала попадает в администрацию президента Кучмы. Це питання може бути вирішено тільки однією людиною, Президентом України Приющенка на посту глави таможні повністю удовлетворяє прем'єр-міністра Юлію Тимошенко. Я хочу висловити окрему подяку э, керівнику Державної митної служби Хорошковському Валерію Івановичу. Він просто у нас абсолютний чемпіон, так як він наповнює бюджет, ще ніхто з нас не вміє. И лишь Виктор Федорович окончательно рассмотрел в загорелом пареньке государственного мужа. Хорошковский идеально подошел на роль строителя бандитского режима Януковича. Будем э, работать таким чином, Незаконное прослушивание, преследование оппозиции, э, скажем так, коррупция массовая, захват предприятий редерским то, к чему были причастны. Виктор Федорович, что все задания, поставленные перед службой безопасности Украины, мы безумовно выполняем. Поэтому Виктор Федорович назначает на помаженного политика главой СБУ. Для Валерия Ивановича стоит непростые задания быть в службе безопасности Украины, да, возглавлять эту службу, во времена Януковича значило априори выполнять вещи, которые имели мало общего с законностью. На этом посту Хорошковский виртуозно защищает интересы своего товарища Фирташа. Уважаемые коллеги, уважаемые друзья. Это, значит, заважая объективные позиции, мы знакомимся с Дмитром Фирташем, Фирташем скажет, что не заважаю. Истряпает уголовные дела на личного врага Януковича Юлию Тимошенко перед законом равны абсолютно все. если будет признано доказательство и вина, то возбуждать уголовное дело можно против кого угодно. В этом случае Юлия Владимировна не исключение. За особые заслуги батя даже презентовал Хорошковскому настоящие генеральские погоны. За что вы отримали звоня генерала? Помните, я только что сказал фразу, что есть моменты в специальной службе, когда ты маешь молчать. Но и на этом карьера генерала Хорошковского не закончилась. Янукович с барского плеча жалует Валерию Ивановичу пост первого вице-премьер-министра Украины. Виктор Янукович назначил Валерия Хорошковского на должность первого вице-премьер-министра Украины. Что может быть выше, спрашиваете вы? Хорошковский, Фирташ и Левочкин хотят идти дальше. Дать нам тот толчок развития, чтобы мы могли увеличить. Мы защищаем и приватную властность, а мая пострадать весь свой Три веселых друга всерьез решают привести своего человека на пост премьер-министра страны. Мы потребны президенту, потребны украинскому народу. Этим человеком должен стать Валерий Хорошковский. Хочу поблагодарить президенту Украины за то уровень доверия. Но в результате войны за власть группа Фирта Левочкина проигрывает. Хорошковский вынужден бежать. Зная оперативную обстановку вокруг меня, меня и вокруг моей семьи, я принял решение, что так будет лучше, и, соответственно, какое-то время вынужден был жить за границей. Бежит Валерий Иванович никуда-нибудь, а в Монако одно из самых роскошных королевств Европы. Целых два года генерал не показывал нос в Украину. Хорошковский роскошно молчал даже во время кровавого Евромайдана. Мимо генерала с таким прекрасным званием прошла и антитеррористическая операция. И лишь за месяц до выборов в Верховную Раду Валерий Иванович удивительным образом смог найти на глобусе родину. Вернуться домой, вернуться на родину, это, наверное, ответ, который на самом деле... В этом весь ответ, да, то есть я вернулся домой. Валерий Хорошковский в, в начале 2000-х годов э, работал фактически не выезжая на территорию Российской Федерации. Мы действительно будем способны привнести э, позитивные изменения и привнести реформы. При Януковиче по его команде был закрыт контрразведывательный отдел, который занимался Российской Федерацией. Полностью было уничтожено направление контрразведки против России. И, естественно, это являлось подвигом сегодня сегодня властвование российских спецслужб массово засилили их в органах.